Red Bridge Resort в Адыгее – это когда едешь не просто в отпуск, а в другое состояние. Красивые стильные виллы, тишина и собственный геотермальный бассейн. Вода всегда горячая – это природный минеральный источник. На территории лавандовое поле, аромат которой встречает еще на подъезде. Дом продуман до мелочей. Лаунж-зона с ротанговой мебелью, панорамные окна, эстетика на каждом шагу. Здесь полный релакс, приятно тренироваться на свежем воздухе, загорать и не думать о завтра. А еще здесь очень красивая природа и недалеко есть ферма с альпаками и козами. Red Bridge Resort – это место, куда хочется вернуться.